Всем большой привет, меня зовут Надежда, и сегодня мы наконец-то с вами сделаем камин. Я вынашивала эту идею уже давно, и с приближением Нового года поняла, что вот оно самое подходящее для него время. Ведь именно в этот праздник как никогда хочется уюта и тепла в доме, и если наш камин вряд ли добавит много тепла в ваш интерьер, то красоту и уют он обеспечит точно. Сразу оговорюсь, что этот DIY не из легких. Лично я потратила на этого красавца 3 дня. Но я сознательно шла на это, так как понимала, что хочу красивый и крепкий камин себе в комнату, а не одноразовое сооружение, которое отправится на свалку сразу же после Нового года. У меня ведь, черт возьми, еще столько новогодних праздников впереди. Так что садитесь поудобнее. Надеюсь, что вы захватили с собой чашечку горячего какао. И смотрите, как создавался этот прелестный камин. Ну а стоит ли его делать лично вам, я думаю, вы решите сами к концу этого видео. Для того, чтобы сделать камин, нам понадобятся коробки и много картона. И желательно, чтобы коробки были одинаковые по высоте, иначе красивый камин у нас вряд ли получится. Мне повезло, ведь эти коробки у меня хранились больше года, и я не раз порывалась их выкинуть, но что-то меня останавливало. Зато теперь они мне очень пригодились. Складываем коробки буквы П и фиксируем их между собой. Можно это сделать скотчем, но я решила склеить, так как скотч мне в дальнейшем помешает в работе. Этот клей очень похож на Момент Кристалл, только баночка раз в 10 больше, и стоит литр этого клея всего $3-4. Коробки я решила склеивать небольшими модулями, чтобы было легче их фиксировать между собой в одно большое сооружение. По инструкции клей сперва нужно нанести на обе поверхности и дать подсохнуть в течение 5-7 минут перед склеиванием. И я поначалу так и делала, но впоследствии поняла, что особой погоды это не играет, поэтому дальше я просто покрывала клеем картон и сразу склеивала, а следом отправляла под пресс, чтобы клей как следует схватился. Верхнюю часть, а вернее каминную полку, я решила укрепить несколькими листами картона, чтобы она могла выдержать что-то кроме гирлянды и игрушек, но это уже по вашему усмотрению. Чтобы поверхность камина была ровнее и чуть крепче, можно обклеить все его стороны листами картона. А так как свой камин я намереваюсь использовать не один раз и после этого не планирую отправлять его в мусорку, то решила сделать его крепким и обклеила листами картона со всех сторон. Вот таким у меня вышел обклеенный картоном камин. Я добавила заднюю стенку, дно и решила поставить его на небольшой постамент, который сделала из 6 листов картона, склеенных между собой. Чуть подровняем срезы и приклеим постамент к камину. Теперь самая кропотливая работа – обклеить все срезы и углы газетой и клеем ПВА. Свои 5 литров я покупала в строительном магазине года 3 назад, и он до сих пор мне исправно служит. Когда все обклеено газетами и высушено, покрасим всю его поверхность белой акриловой краской в 2-3 слоя. У меня краски ушло где-то грамм 200-300. Свой камин я решила сделать кирпичным, и в роли кирпичиков у меня выступает пенопласт, который я тоже покупала в строительном магазине. Он у меня толщиной 2 см. Мне в итоге понадобилось меньше 1 листа. Кирпичики я резала на ширину линейки, а это примерно 4-5 см. Теперь нарезаем полоски на небольшие кирпичики. Мой пенопласт оказался толстоват, поэтому я решила разрезать каждый кирпичик еще пополам.
Первый верхний ряд я решила клеить толстые кирпичики. Они послужат нам бортиком, чтобы весь камин в целом смотрелся интереснее. Все следующие ряды тонких кирпичиков выкладываем в шахматном порядке, чтобы больше походило на кирпичную кладку. Наш красавец готов, осталось его поднять наконец с пола и украсить. Ну вот, собственно, и все. Очень надеюсь, что это видео окажется для кого-то полезным. И если вы сделаете камин себе в комнату, то обязательно скидывайте фото своих работ в специальный альбом в группе или отмечайте меня на фото в Инстаграме. Ну а пока я с вами прощаюсь и до встречи в новых видео.